Ну вот, все дело оказалось вот в этом вот гужоне. Он выкрутился и упал туда вовнутрь. Шестерня сдвинулась вправо. Вот это, и вышла из зацепления с ведущей шестерней. Потому ничего не работало. Достать я его не смог, потому что там слой масла порядка 2 сантиметров, и не подлезешь туда ни рукой, ни инструментом никаким. Поэтому изготовил новый. Будем продолжать работу. Всем привет! Станок я отремонтировал. Продолжаем работу, которую мы не закончили. Так, 12,5. Полмиллиметра чистовой обработки. Сняли, отрезаем. Так, оборот уменьшаем. Так, отрезали. Сейчас торканем. Так, ну вот все, готово. Самое легкое мы сделали. Сейчас осталось просверлить. Просверлить, нарезать резьбу и шлиц пропилить. Все. Так, отверстие будем делать на фрезерном станке, потому что здесь немножко точнее будет.
Для этого нам нужно выставить тиски вдоль оси X. Будем делать с помощью индикатора. Наша задача сейчас выставить тиски параллельно оси X. Так, смотрим, что получается. Ага. Так, примерно посмотрим. Не понял. Ничего себе. 5 соток. Нам для этих отверстий вполне достаточно такая точность. Фиксируем тиски. Фиксируем тиски. Убираем индикатор. Ну все, устанавливаем деталь. Тиски. Подстукиваем. Все, затягиваем. Хорошо. Так, сейчас нам нужно найти центр детали и ее край. Для того, чтобы точно засверлиться. Подводим краеискатель к одному из края тисков. Так, заблокировано. Включаем станок. Оборотов можно побольше сделать. Сделаем 250. И подводим краеискатель к краю грубых тисков. Так, вот он стабилизировался. Сейчас он должен двинуться. Оп! Это и есть край. Край. Вбрасываем X на 0. Подводим по второй стороне. Так. Оп. Второй край. Теперь все просто. Берем, делим напополам. X. Так, стоп. Y. Делим напополам, у нас получилось центр. Сейчас выводим 0. Так, вот это будет у нас центр детали. Теперь нам нужно найти край. Также подводим край детали. Так, вот есть то самое. Сейчас он сдвинется и будет понятно. Так, вот есть. Так, теперь нам нужно сдвинуть стол
на 2 миллиметра, потому что вот этот диаметр 4 миллиметра, чтобы точно в край попасть, нужно сдвинуть на 2 миллиметра. Так, ставим патрон сверлильный. Сначала сверлим центровочным сверлом. Так, от края отходим на 9 миллиметров. Есть. Освобождаем пиноль. Так, обороты ставим 800. Так, на 32 миллиметра на второе отверстие входит. 32 будет 41. Есть. Так, ну все, начинаем сверлить. Готово, готово. Так, сейчас немножечко мы его развернем отверстие. Разъемкуем.
Так, проходим резьбу первым метчиком, оба отверстия, потом вторым номером. Так, второй номер метчик. Ну вот. Сейчас нужно пропилить шлиц под отвертку. И все, можно отдавать. Пропилю здесь же. Ножовкой не буду. Резу ставить. Так будет быстрее. Ну вот, готовое изделие. Можно отдавать.